Доброе утро, мои дорогие! Я из душа и вот причесываюсь. Сначала причешусь, потом буду краситься. Не знаю, хватит ли памяти, потому что я много уже очень наснимала в предыдущие дни. И в основном это была площадь со своими огоньками, со своими новогодними инсталляциями. Очень красиво. В общем, я вам покажу это. Хотя, честно говоря, примерно у всех это одинаково. Я не знаю, нужно ли это показывать, но хочется. А если сомневаешься, но очень хочется, то, пожалуй, можно пойти себе навстречу. Правильно? Вот. Так, я вроде уже причесалась. Я тут причесывалась до вас, потому что я вышла из душа, естественно, немножечко такая забавная. Девочки, кашель мой все еще, как вам сказать, такой странный кашель. Дело в том, что я... Так, друзья мои, меня мой смартфон прервал на полуслове, когда я говорила о том, что я вам уже сказала, по-моему, что я только что из душа, у меня даже немножечко уже подсохли волосы, пока я то кофе делала, кстати, по кофейку. Короче, кашель почти уходит, но остается вот эта вот приступообразность. Мне врач выписала глюкокортикостероид. Это ингаляции. Я их еще не начинала, они уже 5 дней у меня лежат. Мне ужасно не хочется этим заниматься. Не знаю, завтра записалась в другую поликлинику, к другому врачу. Попрошу, чтобы она мне назначила анализы, рентген. И я сама вникаю в суть вопроса, потому что если идти на поводу, то, извините, кортикостероиды, это же гормональный препарат, но если уже другого выхода не будет, то тогда, конечно. В общем, такая проблема. Есть. Проблема есть. А сейчас о приятном, по кофейку. Вот вам для настроения совенок. Вот такой совенок. Вот. И я подумала, мы так давно как-то с вами не говорили об украшениях, так давайте же поговорим. И начну я, знаете, с чего? Начну я с того, что сегодня... Я сейчас вообще вот в этих серьгах, я уже в них несколько дней хожу. Вот эти золотые, такие скромненькие золотые сережечки. Вот такие вот. Вот так, хорошо фокус. Но сегодня я хочу одеть вот эти серьги серебряные. У меня тут просто Дед Мороз стоит. Вот эти серебряные серьги с золотыми нашлепочками, очень красивые, вы их видели. Точно такие же у меня есть синие. И точно такие же у меня есть фиолетовые. Но фиолетовые я с собой не взяла, а взяла вот такие. Это из той же оперы, можно сказать, из той же серии. Тогда же купленные мной. Я подумала, что если все одной формы, то это не очень интересно. И взяла вместо фиолетовых вот эти. Тоже, видите, золотая нашлепочка. Вот она, горизонтальная. Дальше. Я всегда любила и продолжаю любить, несмотря на то, что я уже, как говорится,
не девочка молоденькая, девочка только не молоденькая, по кофейку. И продолжаю любить украшения, сердечки. И у меня есть вот это чудесное сердечко, серебряное, позолоченное, старинное. Уж не знаю, так, куда я показываю, уж не знаю, сколько ему лет. Покупала я его в антикварном магазине. Ношу его на золотой цепочке. Оно ж позолоченное. И вот точно такое же, просто один к одному, вот точно такое же сердечко, я уже вам говорила, кто меня давно смотрит, вы знаете. Точно такое же сердечко надето у этой Ларисы Дмитриевны в рязановском жестоком романсе. Обратите внимание, это в первой серии. Дальше. У моей одноклассницы была шкатулочка такая, я вам тоже об этом рассказывала. Ну, у меня как-то поменялись зрители, да. Была шкатулочка, в которой лежали ее мамы украшения, которые ее мама уже не носила. Эти украшения были из серебра, и они были в виде розочек. Еще из Германии, из той Германии привезенные, когда мы еще были совсем маленькими. И вот эти вот прекрасные серебряные розочки имели внутри себя голубой, даже не голубой, а синий камешек. Такой между голубым и синим, не темно-синий, не светло-голубой, а вот красивый насыщенный цвет, синий. И мне всегда хотелось тоже вот такое. И уже я вам говорила, уже когда мне было много лет, я, лет 20 тому назад, я приобрела себе нечто подобное. Конечно, не такое, но я обожаю просто вот эту розочку. Я ее просто обожаю. Гештальт закрыт. Камешек был белый прозрачный. Сейчас вы видите, он зелененький, потому что я внутри его покрасила зеленым лаком для ногтей. И вот эта чудесная цепочка, которой уже лет 30. Мне ее подарили, и я ее очень люблю. Это одна из моих любимейших серебряных цепочек. Так, мне Сережа звонит, прерываюсь. Так, мои дорогие, я продолжаю. Значит, с Сережей поговорила, с Галей поговорила, Галя еще будет перезванивать. А я пока с вами поговорю. Остановилась я на вот этой вот розочке, прекрасной, прелестной, любимой мною бесконечно цепочке, да. Очень люблю это украшение. И практически вот эту розочку я ношу, предпочтительно на этой цепочке. Я даже не помню, когда я ее носила на чем-нибудь другом. Мне кажется, что они очень подходят друг к другу. И когда-то на Новый год, я помню, мне было лет 14, наверное, может быть 15, 14-15 так. И вот у меня было так, да, и у меня было такое платьице шерстяное с отложным воротничком, таким вот, с таким вот, красивое платьечко такое было, внизу складочки, я очень любила складочки, вот. И я себе на шею повязала дождик, вы знаете, дождик, серебристые такие, порезанные фольгушки, фольга такая, мягкая, нежная. И я завязала себе, мне так это понравилось. Я подумала, вот если бы у меня было такое украшение, настоящее, вот серебряное. И теперь у меня есть это украшение, которое вы тоже много раз видели, подобное той фольге. Вот это прелестная серебряная цепочка, шикарнейшая.
Так, итак, мы с вами внесли разнообразие в наши видеовлоги, потому что иногда хочется поговорить и о чем-то прекрасном. Еще, конечно, хотелось бы поговорить о духах, но пока новинок у меня нет. И я просто хожу в Сефару. У нас в Агоре на первом этаже целый отдел Сефары. И я периодически туда захожу и брызгаю на себя какими-то духами, которые... Ну, сначала я брызгаю на бумажечку, потом уже на себя, потому что можно попасть в просак. Можно брызнуть теми, где есть нотки, которые мне не нравятся. Вот. Знаете, я поняла, в чем отличие дорогих духов от недорогих. Вот именно дорогих духов. Отличие состоит в том, что после дорогих духов остается шикарное послевкусие. Вот этот аромат держится вот на бумажечке по несколько дней, даже неделю может держаться. И он такой приятный, этот аромат. То есть это получается база шикарная. Вот. Ходила гулять по рыночной площади. Сначала хотела дождаться снега. Потом, глядя на прогноз, поняла, что снега в декабре не дождаться нам. Ну, я вам покажу. Немножечко выпал снег, и даже летали снежинки, и я вам это сейчас покажу. Да, на падающий снег и на волны, которые накатываются на берег, я могу смотреть бесконечно. Кто-то может бесконечно смотреть на огонь. Я люблю огонь, но не до такой степени. А вот снег и волны я просто обожаю. Мне все время это хочется снимать, смотреть, любоваться и делиться. Но настоящего снега в декабре не будет до самого Нового года. Такого. Дождик будет, как в Николаеве, как меня это всегда в детстве огорчало. Даже злила. Но, соляви, посмотрите, как красиво у нас на площади. А я вам показываю, вот еще, знаете, сейчас я вам покажу огромного медведя. Мне так нравятся медвежата. У меня дома два медвежонка, вы помните, один в чем-то синеньком, другой в чем-то красненьком. Вот это есть у меня дома, они мне безумно нравятся. Мне так нравятся медвежата вообще. Вот. И у нас на рыночной площади посадили вот этого огромного медведя. Он такой красивый, он такой красавчик. Возле него все фотографируются. Вообще рыночная площадь, знаете, она такая красивая. Ja chcę z misiem. O! Ja chcę z misiem. No, zawał dostanie.
No jeszcze jedna jest chyba, chodź. Hej, my tam możemy sobie drać. Też naciągał. Вся светится, и самое важное, что в этом году она совсем другая. В этом году она в холодных, бело-голубых таких тонах. В прошлом году она была теплая, преобладали красно-желтые тона. Вот я имею в виду лампочки, освещение, вот это все. В этом году другая, и другие совершенно декорации. Мне это очень нравится. Pierdol, Szymon. Pani... А еще, девочки, я ходила по Маришкиным делам, ходила в одно административное здание, оно мне раньше нравилось, я там иногда гуляла. Не Ужонт, а еще один Ужонт, только другой. Он такой красивый, ну вот, знаете, старое совершенно здание. И я не думала, что внутри там так красиво. Вчера я там, значит, побывала. Знаете, как будто бы в детстве в клуб вошла. Кстати, о клубе. Клуб я вам покажу сейчас, чуть позже покажу вам и клуб из детства. Так вот, зашла я в этот Ужонт, и там огоньки. А именно вот то помещение, куда мне было нужно, где сидели вот эти женщины с этой конторы, говоря по-нашему, да, по кофейку у меня тут уже чуть-чуть осталось. Ой, у них так красиво. Знаете, я очень люблю покрытые лаком подоконники и оконные рамы. Я к белым металлопластиковым этим очень даже отношусь, ну как, никак, ну удобные, да. А там именно рамы, покрытые лаком, рамы, покрытые, ну, чем-то еще, морилкой, может быть, в общем, цвет дерева, и подоконники широкие, деревянные, и на них стоят немного горшков с цветами, красиво так, и занавеска из лампочек, из меленьких таких. Как же там красиво!
Ой. И вообще, когда я вошла, там ковры везде лежат. И по лесенке поднимаешься, там тоже вот ковровая дорожка лежит, знаете, вот как в старину было. Ну, как в моем детстве. Мне так это все понравилось вообще. Но я не засняла. Мне было неудобно. Там охранник сидел. Ну и мне не хотелось спрашивать. Иногда можно спросить, но мне не хотелось спрашивать. Мне не хотелось нарушать эту красоту какими-то другими действиями. Я просто полюбовалась. Но не засняла. Увы. Зато я вам покажу здание. Это немножко грустная тема. Почему? Потому что, во-первых, мои дорогие, хочу показать вам любимое мною здание. К сожалению, оно уже давно разрушено. Это, сейчас я его сделаю на весь экран. Вот это здание. Это здание, как говорила моя мамочка, клуб. На самом деле это Дом культуры в Николаеве на Тимводе. Тимвод – это был такой жилой массив, который был мне очень дорог, потому что там была проходная, через которую мамочка выходила с завода. Иногда я ее там ждала. Вообще у меня было 2 любимых здания. Ну почему было? Они и есть. К сожалению, здания этого нет, но оно мною любимо все равно. Вот это здание клуба, потому что здесь проходили праздники, здесь выдавали подарки. Вот так заходишь в центральный вход, там огромный холл, на Новый год я имею в виду. И в этом холле стоят всякие избушки, разрисованные под зиму. Это было так здорово. И в этих избушках даешь пригласительный билет, и тебе оттуда выдают подарок. В мешочке там апельсинки, что там, конфетки, еще что-нибудь очень вкусненькое, интересненькое. Здесь проходили лучшие детские новогодние праздники. Я очень люблю это здание. А второе здание, вы знаете, я тоже говорила, у меня даже есть такое небольшое видео. Это главная контора завода 61-го. Вот второе любимое мною здание, которое разбомбили, к сожалению, в 22-м году. Это 2 моих самых любимых здания. Клуб на Тимводе и это главная контора 61-го завода. Прекрасное здание, шикарное здание. Очень жаль, что такая участь постигла его. А это разрушено просто в мирное время, само собой развалилось. Не знаю, как оно могло развалиться, но почему-то развалилось. Я видела эти руины, и я рада, что сохранились вот такие вот прекрасные фотографии. Но это годы, я не знаю вообще, какого года это здание, но судя по тому, что вот тут вот люди в кепочках, и вот тут вот очень странный автомобиль, ну что-то, по-моему, это может начало 50-х даже, я даже не знаю. Ну, я-то там уже была в 60-х. И, конечно, тут уже было не так. Тут был, наверное, асфальт. Я знаю, что там было хорошо. Поделилась. И пингвинчики вот вам, пожалуйста. В общем, мои дорогие, мой смартфон меня постоянно предупреждает о том, что у него память заканчивается. Мне уже снова пришлось несколько отснятого убрать. Ну, я много лишнего снимаю, потом я очень много убираю, потому что памяти на все не хватает. Да и вашего терпения не хватит все пересмотреть, что я отсняла, да? Поэтому выбираю самое такое, на мой взгляд, более интересное, чем
все остальное. Ходила детство, детские праздники, чудесные детские праздники с подарками. Мне кажется, что я в этом отснятом кусочке что-то об этом сказала. Но вдруг не сказала, то я вам повторю. Значит, вот такие кулечки прозрачные, и в них там мандаринки, конфетки, печеньки. Больше всего привлекали мандаринки, потому что мандаринок в продаже почти никогда не было, только перед Новым годом. Вот. И вот прекрасное, ну, это было так романтично, это так было по-детски, получить из такого волшебного киоска, который стоял в холле, весь какой-то он, может быть, избушка на курьих ножках, может быть, еще что-то, я уже не помню. Но они были все расписные и все такие сказочные. Из этого сказочного домика получить подарок. Это было чудесно. И огромный-огромный зал с колоннами, елка под потолок. Я не знаю, сколько там метров, наверное, ну потолок, я не знаю, ну метров 7, наверное, высота потолка. Зал огромный. И вот эта вся красота там. Друзья, у меня сегодня постоянно прерывается видео. Сейчас мне Галя позвонила, то мне Сережа позвонил. Ну, получается, у меня сегодня такой насыщенный день, и все время я прерываюсь. Я на потолках остановилась, я помню. Метров 7 потолок был. Да. И вот эта вот вся красота. И потом вокруг елки мы водили хороводы, игры какие-то были, какие-то конкурсы. Ну, я маленькая была. Ну как маленькая? Ну, лет 8, лет 7, лет 10. Вот в таком возрасте. До подросткового возраста. Это было чудесно. Это была зимняя сказка. Вот. Ну, дорогие мои, я на этом буду заканчивать видео. Надеюсь, вам со мной было интересно. Люблю вас. Хорошего вам настроения, крепкого здоровья, приятных людей вокруг, чистого неба. Друзья, на канале Мариночки вышло новое видео, влог. Заходите на ее канал, ссылка на канал под моим видео. Пока-пока!